фонтаном, бьет хвостом, вода кипит, проплывает ваш закит. Еще я узнала о морской звезде, то что она очень ядовитая, и на нее наступать нельзя. Когда она приближается к разным обитателям, то они ее могут схватить, но она еще будет жива. Получается, у нее очень много жизней. Еще я узнала, то, что морская звезда, она может так лежать, что можно подумать, что это... Словно дети вызовем, вот ветер вглубь ныряет, звезд летает, новым нравом обладают, тело гладкое имеет, разговаривать умеет, их язык понять стремится. Куклы с ними мы гордимся, подставляют в море спины людям тонущим.